Термины «растение» и «марсианский лес» появились в жаргоне специалистов, работавших на марсианском эксперименте, почти одновременно со словами «самец» и «самка», и отражали еще одно разделение функций между роботами в процессе эволюции. Первые поколения роботов для получения энергии сжигали водород в кислороде, но ни водорода, ни свободного кислорода в атмосфере Марса нет, их еще надо добыть и затратить для этого немало энергии. Пока роботы не обнаружили секрет холодного ядерного синтеза, эту энергию можно было взять только у Солнца. Но уловители солнечного света, зеркала или солнечные батареи, должны иметь большую площадь, чтобы уловить достаточно энергии, а это вступало в противоречие с боеспособностью роботов-солдат. И тогда появились роботы-растения. Как и обычные растения, они накапливали энергию солнечного света в веществе энергоносителя. Используя солнечный свет, они расщепляли содержавшийся в атмосфере Марса углекислый газ, метан и пары воды и выделяли из них кислород и водород, накапливая эти газы в специальных емкостях. Роботы-солдаты никогда не нападали на роботов-растений, они только снимали с них плоды, полностью заполненные емкости с водородом и кислородом. Так появились целые леса марсианских роботов-растений. В один из таких лесов и привела Андрея самка. Ей нужно было много энергии для создания нового робота. На залитом солнцем склоне холма расположилось огромное количество самых разнообразных сооружений. Общим у всех них было только одно – огромные площади поверхностей, обращенных к Солнцу. Во всем остальном они были совершенно разными. Здесь были и сине-черные поверхности солнечных батарей, похожие на гигантские листья, и сверкающие серебристые параболические зеркала, концентрирующие жар Солнца в одной точке, в которой установлен приемник энергии. Емкости для газов были самых различных размеров, от крошечных для топливных элементов до огромных для ракетных двигателей. Андрей сразу же отличил растения, производящие кислород, от тех, что добывали водород. Атмосфера Марса на 95% состоит из углекислого газа, и поэтому добыча кислорода – дело сравнительно простое. Гораздо сложнее добывать водород. Метана и водяного пара в марсианской атмосфере очень мало, и растениям, добывающим водород, приходится прогонять через себя огромное количество воздуха. Поэтому водорододобывающие растения были обвешаны насосами и криогенными установками для сжижения атмосферного газа. Кислорододобытчики были устроены гораздо проще, и их было гораздо меньше. После открытия роботами холодного ядерного синтеза спрос на кислород сильно упал, и его использовали теперь лишь в небоевых машинах. Соответствие между спросом и предложением обеспечивалось тем, что растения, в отличие от настоящих земных растений, не могли размножаться сами. Их изготавливали самки по чертежам, полученным от самцов, вместе с другими чертежами, так что растения были своего рода третьим полом марсианских роботов. Такой механизм размножения обеспечивал эволюцию растений, хотя непосредственно на сами растения факторы естественного отбора не действовали. Естественный отбор шел на поле боя, где преимущество имели те роботы, которые, помимо всего прочего, сумели обеспечить себя хорошим источником топлива. Андрей переходил от одного кислорододобытчика к другому, разглядывая емкости с кислородом. Ни у одной из них выпускное отверстие не совпадало по размеру с разъемом на кислородном шланге скафандра. Кислород в баллоне скафандра кончался, и дышать становилось все труднее. Наконец он отыскал то, что нужно. Емкость отделилась от растения удивительно легко. Это было легче, чем сорвать яблоко с ветки. Выпускное отверстие на емкости было затянуто тонкой металлической фольгой, вспучившейся от давления. Рядом, на горловине выпускного отверстия, располагался рычажок перфоратора. Достаточно нажать на него, и фольга будет пробита изнутри. Теперь надо было отделить израсходованный баллон от кислородного шланга скафандра. По идее, при отсоединении баллона внутри скафандра от перепада давлений должен сработать клапан, который не выпустит воздух из скафандра, пока шланг будет разгерметизирован.
Но как только Андрей начал отвинчивать баллон от шланга, он услышал громкий свист ускользающего из скафандра воздуха, и у него заложило уши от резкого падения давления. Клапан не работал. Еще секунда, и он задохнется. Но Андрей не стал этого ждать. Он бросился к валявшимся неподалеку камням, положил шланг на один камень и, собрав последние силы, придавил его другим большим камнем. Свист воздуха стал гораздо тише, но медлить было нельзя. Дышать становилось все тяжелее. Андрей подсоединил емкость с кислородом к концу шланга, высовывавшемуся между камнями. Теперь еще одно последнее усилие. Надо отвалить камень, зажимающий шланг. Голова кружилась, в глазах потемнело, но Андрей собрался с силами. Камень медленно отошел и освободил шланг. Сейчас в скафандр хлынет живительная свежая струя кислорода. Андрей прислушался. Ничего. И уже теряя сознание, он вспомнил. Надо нажать на рычажок перфоратора. Палец сам нашел нужное место на горловине емкости. Послышался свист газовой струи.